На проветривание открывается или нет? А, вот только так, да? А какое-нибудь окно на проветривание открывается? И вон входной надо открыть, да и все. Ну да, потому что сейчас запах будет краски вот этой горелой. Запуск. А вот все, смотрите, дым идет сюда, вот, да? Дым сюда Это идет. вот эта краска обгорает. Эта краска Это есть, да? с топливных котлов, ну с любых, то есть с любого нового котла, даже с газового котла. Вот. Понятно. Первый раз, когда топишь, выгорает и запах этой краски. Хорошо, что не предлагают. Все эти расходы. Ну, они, наверное, и так там, наверное, недешево. Вон дым идет, видите уже. Ну, обгорает все. А, ну да, вот я говорю, это видно. Ну понятно, все равно, что дороже. Ну, обгорает новое, конечно. Но сильно сейчас не надо перебрасывать, ну, этих. Да, пускай прогорит. Ну, не надо сильно. 2-3 бревнышка хватит, ладно? Нет, что мы тут читаем? Не, он должен привыкнуть несколько дней, понимаешь? Он должен расшириться чуть-чуть, а потом остыть, расшириться чуть-чуть. А если сильно он сразу расширится, он должен, чугун, он живой, понимаете? Он должен привыкнуть к сильным расширениям. То есть его надо плавненько вот это, Ну сейчас прогорит. потихоньку. Не будем. Завтра еще столько, ну, дня 3-4 вот так вот понемножку. Понемножку. А потом можете побольше уже, там, через недельку побольше. Мгм. И он тогда привыкнет. И все будет нормально, потому что Будет чугун. как растапливать, понятно, это открыть и это открыть. И все. Да. А, у нас даже шибер сейчас, по-моему, нет. Закрыть дверь. Ну, у вас вывалится, у вас не страшно, то, что сюда вывалится, если что там. А так же гореть будет все нормально. Да. Это, по идее, тяга. Тяга у будет обычного еще лучше. камина есть. Еще сильнее будет. сильнее. У вас Ты доступ. просто еще больше дрова туда. Дрова Конечно, еще больше дров. Доступ кислорода же открывает, представь, сколько кислорода. Я уже помню, мы это делали, этому камин у него уже открытый стоял, а потом гляжу, дров. Там вот эти вот все щелки, вот смотрите, блин, вот эти все щелки, они потом забьются, у вас золой, вот этим всем делами. Его надо, ну, прям остынет, потом пылесосом все вытаскивать. Да, вот эти все щелки, потому что здесь А вот щели. вообще оттуда все прогорает, вот сюда падает, да? Ну Выгребать да, оттуда, зольник, да? зольник вот так. Ну, да, тоже я понял, он же весь черный. Как же, по идее, куда деваться? Ну, опять же, лучше тогда только там березкой топить, там, Не, ну да, вот, естественно. чтобы меньше А копоть. что-то какое-то дерево, по-моему, осина чистить, да? Осина, да, Осиной, да. да, Осина осиной хорошо чистить. чистит, Ну да. только сухой надо. Они продаются парень прям для чистки. Да, осина, хорошо. О, железо пощелкало. Железо? Ну, а что тут столько расширялось-то? Желез. 30 тонн. Не, это не керамика. Это железо. Алексин, совершенное средство для простуды и гриппа. Любой вот простуды и гриппа один. Алексин, теперь для депрессии. Погода за моим шерстиком, папа всегда супер. Если это не будет спине. Я закрыл шибер-то еще. А то, что запитый, конечно, пускай горит, но один раз это у него объем какой. Я думаю, сейчас и внутри обгорает это все. Ну, лучше мы здесь откроем шибер, а здесь немножко прикроем. Ну, уже тепленько. Не хочет чисто. Ну, не холодный, чтобы холодный. Потом не забудь картон вытащить. Я говорю, это от этого никуда не уйдешь. Сейчас и горелось.